Всем доброе утро. Я заболела. Сегодня сейчас буду отводить Димку в садик. И после садика пойду в какую-то там клинику. Записалась к терапевту, потому что кашель неимоверный, очень сильный, вплоть до тошноты. Поэтому сегодня покажу вот такой вот день. Пойдем топи-топи надевать. Дима, пойдем топи-топи идем надевать. Алло, пойдем. В садик пошли. Где твои топики? Топики надевать будем. Не, вот эти зимние топики. Вот эти топики. Это зимние топики твои убрать. Вот эти топики. Садись. Вот эти берем. Что, сам будешь надевать или тебе помочь? Помочь тебе? Давай. Смотри. Пойдем сюда. Вот такой вот мошуру лагман. Я обожаю именно мошуру лагман, потому что я обожаю эти древесные грибы. Вообще, прям моя любовь. Сейчас покушаю, и как раз нужно будет идти к врачу. Короче, прокапалась. Мне сделали пробу на ЦФ5 антибиотик. Такую больнючую мне прокололи, у меня вся рука болела. Все прошло нормально, прокапалась. Пленница была, кстати, долгой. Я лежала где-то 1,5 часа. Потом еще пока очередь ждала. Потом еще очень сильно в туалет захотела. И медсестра сказала, это нормально, после капельницы через почки все это проходит. Поэтому купила пробиотик. Надо пропить 10 дней. 8 тысяч стоит. Это ужас какой-то. Короче, у меня какой-то период странный. Мне лень делать абсолютно все. И Димка в садике весь день. Знаете, что я делаю? Я чуть-чуть поработаю, чуть-чуть уберусь, совсем чуть-чуть. И играю в комп. Все. Все это время я потом лежу в рилсах. Мне чуть-чуть стыдно. Ай, но и не стыдно, потому что, не знаю, я устаю. Что-то мне, знаете, моральных сил нет. Я думала, я займусь спортом, буду... Ну, или, может быть, из-за того, что я болею, кашель мне это достал. Буду заниматься саморазвитием, моя прайм-эра. Но сын уже ходит 9 дней в садик. Что-то я вообще ничего не делаю. Я более-менее убралась. Вот то, что вы видите, это чистота, которой обычно у нас нет дома. Это еще чисто. В зале вообще идиллия полная. Ну, почти. То это муж раскидал. Димка спит. А я иду. Хочу чуть-чуть поиграть. Часик поиграю. Может быть, 2. Кайфану. Правда, Димка постоянно встает, поэтому я отхожу. Я сейчас, кстати, смотрю уже на «Принца 21 века». Там играет Аю.
Сейчас вам расскажу. Короче, смотрю уже на «Принца 21 века». Там играет Аю, которая играла в «Алые сердца Курио». Не знаю, смотрите вы дораму или нет, но мне кажется, большинство мамочек смотрят. И там играет, не помню, как зовут этого актера. Я на самом деле не так прям шарю за актеров, их имена. Там играет главный герой из «Хватай Сунджа и беги». Тоже достаточно такая свежая дорама. Не новая, но и не старая. Вот. Я уже на 8 серии, но мне нравится. Это, знаете, такая романтика, прям миленькая романтика. И мне нравится, что там главная героиня не тупая, главный герой тоже не тупой. Единственное, что ему, кстати, всем нравится этот актер, но мне он не прям так заходит. У него такие губы накачанные. Но он милашка, да. Ну, не знаю, не прям, не Ли Мин Хо. Шучу. Ли Мин Хо раньше мне нравился, когда выходили цветочки после ягодок. Но, например, «Наследники» я не смотрела с ним. Мне кажется, «Наследники» все смотрели. Но мне не нравится Пак Шин Хё, актриса вот эта, которая в «Наследниках» главная героиня. Мне не нравится, как она играет. Вот просто убейте. Она играет вот какая-то бездарность. Вот. Либо у нее такие тупые героини, либо что, но просто у меня ассоциация с ней, что она тупенькая. И она меня раздражает прям. Я сказала, я не буду играть со словами, что она целуется с моим любимым Ли Мин Хо, поэтому вот. Так вот. В последнее время у меня какая-то, не знаю, какая-то тяга к тому, чтобы что-то посмотреть. Раньше я думала, это лишняя трата времени, сидеть, что-то смотреть, особенно дорамы, которые идут по часу. Нет. А вот сейчас охота. Особенно по ночам, когда сын просыпается. Если я засыпаю, когда он просыпается, и он, если еще раз проснется, я очень нервная. Поэтому я включаю дораму, чуть-чуть ее посмотрю и думаю, что, ну, зато провела время с пользой, посмотрела дораму, а не просто так. Поэтому это мне помогает. Может быть, вам этот лайфхак поможет тоже. Что у меня правая рука болит держать телефон, видимо, после этой, как его, капельницы. Держу телефон, представляете, болит. И вот сейчас за компьютер села, у меня она тоже болит. Но мне туда капали CF5 и дексаметазон. Это антибиотики, поэтому, наверное, нормальная побочка. О, сейчас буду развешивать белье. В целом больше ничего такого нового. Поиграть, наверное, не успею. Арт уже идет домой. Либо чуть-чуть поиграю. Часик хотя бы. Кушать дома есть, так что можно себе позволить. Блин, реально не могу правой рукой телефон держать. Буду левшой сегодня, хотя я правша. Постирала темное белье. Мне реально вам показывать нечего, рассказывать тоже нечего. Буду показывать тупо все то, что делаю, чтобы набрать время видео. Угу.
Короче, позавтракала в Навате перед капельницей. Ну, что-то до этого было там очень вкусно. А сегодня баусаки подали, они были сырые. Чебуреки там джуса почти не было, и они были какие-то слишком соленые. Ну, короче, сегодня что-то я разочаровалась немного. У нас эйфолина нету. Хорошо. Дексаметазон есть. Угу. И бабочку еще. Короче, надурили меня в аптеке. Продали дорогой цифтриаксон. Мне медсестра сказала, что мне продали. Могла за 200 купить, купила за 2000. Вот второй день капельницы. Все, приехала домой. Вот эта вот рубашка. Вы не представляете, сколько ей лет. Наверное, лет 6. Это самая моя лучшая покупка. Она и в меру теплая, и в меру при этом тонкая. Но она просто вся замызганная, вся в катышках, грязная, уже не отстирывается. Походу придется с ней расстаться, купить что-то другое. Но это самая лучшая моя покупка. Вот еще пульмикорд с холодильника. Так, пульмикорд. Сколько всего тут. Дальше вот это. И мне надо развести. Поставлю вас в штатив. Так вот. Вроде половинки должно хватить. Или... Ага. Или все надо. Так, теперь подключаемся. Лимону чуть-чуть плохо.
Я тут подогреваю супчик. И хочу мясо потушить с картошкой. Мяско буквально чуть-чуть было. Что прям с гулькин нос. Тут, наверное, порция на Артура и на Димку. Я кушать не буду уже сегодня. Вот сейчас потушим. Ну, может, кефир выпью где-то в 5 с чем-то, когда буду собираться за Димкой в садик. После 6 вечера сейчас стараюсь не кушать. Надо обжарить до золотистого цвета. Так. Очень мало мяса что-то было. Не знаю, на такое количество мяса, может быть, даже 2 картошки хватит. Или 3 картошки тоже нормально. Все почищу. Это что-то либо с желчью проблема, стресс. А, пофиг. Пофиг. Сейчас Линокс выпью. Из-за того, что я антибиотики принимаю, Линокс надо 3 раза в день принимать. Обжариваем до золотистой корочки. Поменьше огонь сделаю. И пока что будем картошку мыть. Хотя тут мясо уже обжарилось. Что она, кстати, либо мне казалось, либо она чем-то пахла. Ну, наверное, мне показалось. Она пахла мясом. Просто сама не перевариваю запах мяса сырого. Может, мне показалось, что он пахнет чем-то странным. Так, сейчас добавлю специи. Это соль. Потом красный перец. Буквально тут. Рассыпала перец. Потом, что еще у меня есть? У меня есть мели-сунели. И, кажется, кориандр сухой где-то был. Такой вот кориандр с арбузом. Так, теперь мы огонь поменьше делаем. Стаканчик воды. И под крышкой он должен потушиться, мяско, до полного испарения. А здесь пока картошкой займемся. Я иногда использую такую чистилку, а иногда она бесполезная. Но ей как будто бы меньше снимается слой картошки. Обычно, если я ножиком чищу, у меня там слой снимается нормальный такой. И раньше я получала люлей от мамы, если этот слой картошки слишком большой снимаешь. Раньше же такое время было. Экономить надо было. Поэтому получала люлей. Как сказано, картошку можно порезать вроде бы рандомными способами.
Вообще, конечно, чем меньше картошка, тем она быстрее сварится. Вообще, у меня нет какой-либо фантазии в том, чтобы готовить кушать. Это для меня прям ненавистной темой стало. Каждый день надо думать о том, что приготовить кушать. Завтрак вообще терпеть не могу, потому что одно время мы постоянно жарили бекон с яйцами. Теперь, видимо, это приелось. Я вообще не люблю однообразие. И теперь у меня какой-то, не знаю, какая-то апатия. Не знаю, что готовить. Было бы намного проще, если бы мне говорили, типа, приготовь вот это. А мне никто ничего не говорит. Поэтому я не знаю, что делать. Такая маленькая эта доска. Что сюда не поместится. Или поместится. Оп. Нет. Ой. Хочу большую кухню. Большой стол, чтобы было много места. Ой, когда-нибудь будет такая кухня. У меня сегодня что-то такой полуленивый день. Я должна была убраться, но я нифига не убралась. Но хоть стирку поставила. Уже что-то. Казалось бы, сын в садик пошел, и должно быть много мотивации, времени заняться всем-всем, но у меня наоборот нет времени. Я успеваю только поработать, и все. И чуть-чуть заняться бытом, как говорится. Девочки, ну что это такое? Вот это. Что это такое? Надо худеть. И снова потолстела. Я похудела на 3 килограмма и потолстела снова. Ой, блин. И сперва подумала, может быть, я беременна. Тогда можно было бы и не стараться, не худеть. Но я не беременна. Конечно, это хорошо, но причины быть толстой нет. Поэтому надо заниматься спортом, ходить. Сегодня сделала всего 5000 шагов, надо еще 3000 находить. Походу с Димкой пойду гулять на Токлинь. Что еще на улице у нас сегодня прохладно. Хоть и постирала, вот, все равно пятна. Но это будет домашняя теперь футболка. С одной стороны, так жалко надевать белые хорошие вещи в садик, потому что Димка там морается. С другой стороны, его отправлять в грязном, ну такое себе. Подумаю, что дома нет одежды, что ли, на ребенка. Так, белое готово. По идее, здесь все высохло. Еще сюда что-нибудь поставлю. Короче, сегодня у меня, по идее, церковь по пятницам. Но я думала, что я кашляю. Но больше, наверное, причина в том, что мне неохота ехать далеко с Димкой. И я подумала, ну, я же кашляю. Я могу и пойти в маске. Ой, не знаю, ужин успею доготовить или нет. Вот, пойти в маске. Но у меня появилась такая, знаете, сумасшедшая идея. Я же не добила 8888 шагов. У меня появилась сумасшедшая идея пойти на коляске, получается, пешком добить эти шаги, потом вызвать такси. То есть я, по идее, на такси чуть-чуть сэкономлю и шаги сделаю. Но насколько этот план дойдет до реализации, я не знаю. Сейчас вымою бошку, накрашусь. Посмотрим. Посмотрим. У меня все зависит от настроения. Я захотела, захотела. Не захотела, не захотела. Просто надо.
пропускать тоже нельзя. Конечно, можно, но не хочу. Потом я буду жалеть. Когда жалеешь, это так не очень. Ладно, сейчас бошку вымою быстро. Короче, я обновила тоналку. Так вот более-менее еще не видно мои вот эти красные. Мне сказали в церкви, что спросить у врача, если я заразна, то, наверное, не надо. А если не заразна, то окей. Не знаю теперь. Блин, я просто бошку даже уже вымыла, высушила ее почти. Как-то грустно будет. Ну ладно, даже если дома останусь, то буду красивой сегодня до конца дня. Кто там? Скажи привет. Привет, сделай. В целом, вот корпоративно вот в этом всем. Остальное там, ну, не знаю. В общем, вот так вот. Богу благодарю за работу. Мне действительно очень... Ну, во-первых, я